Здравствуйте, меня зовут Кочеткова Татьяна Александровна, я педагог дополнительного образования в Доме детского творчества. А это мой помощник Ярослав. Здравствуйте. Ярослав, скажи, ты знаешь, что такое актерская разминка? Это упражнение. Да, это комплекс упражнений. И сейчас мы с Ярославом вам покажем кусочек актерской разминки. Итак, с чего мы начинаем? Перед началом нужно потереть ладони друг от друга, чтобы они стали теплыми. Теплые ладошки? Теперь мы с каждого пальчика снимем колечки. Хорошо. Затем с легким усилием проводим подушечками пальцев от переносицы к вискам. Делаем это достаточно быстро и энергично. Показатель того, что ты делаешь все правильно, лбу становится тепло. После этого переходим к массированию нижнечелюстных мышц от носа к уху. Хорошо. Совершенно аналогично проводится массирование верхнечелюстных мышц от носа к уху. И массирование носовых пазух от начала бровей до верхней губы. Постукивание. Постукивание проводится по тем же местам, что и массирование, и с той же интенсивностью. Вибрационный массаж. Делаем открытой расслабленной ладонью, начиная с ног и по всему телу до плеч. Особое внимание обращаем на массаж грудной клетки и ребер. Массаж делается именно открытой ладонью, устанавливающей с телом открытый, позитивный, мягкий контакт. Мы представляем, что это веничек, которым паримся в бане, да? Молодец. Итак, представляем, что у нас нет рук и ног, а есть только лицо, на которое постоянно садится неугомонный комар. Мы можем отогнать его только движением мышц лица. Вот он садится на нос. Отгоняем.
на лоб. Мышцы лица работают. А теперь на щеку сел. И снова на нос. Хорошо. Теперь представим, что мы хомячки. И нужно пожевать воображаемую жвачку так, чтобы двигалось все лицо. Итак, максимально вытягиваем губы вперед, сложив их в хоботок. Затем как можно больше растягиваем в улыбку. Хорошо. Следующее упражнение. Вытягиваем губы вперед хоботком и описываем круги по часовой стрелке и обратно. Итак, делаем уколы напряженным языком попеременно в правую и в левую щеки. Губы при этом сомкнуты, а челюсти разомкнуты. Хорошо. Теперь мы приступаем к следующему упражнению. Высовываем язык вперед и, как змея, делаем быстрые уколы. Хорошо. Теперь следующее упражнение. Нужно высунуть язык как можно дальше и попытаться достать им до носа, а потом до подбородка. Хорошо. А теперь попробуй достать до левого ушка. А теперь до правого. А теперь снова до носа. И до подбородка. Хорошо. Теперь раскрываем широко рот и выдвигаем вперед язык. Приподнимаем его кончик таким образом, чтобы язык приобрел форму чашки. Нет, высунуть язычок надо. И приподнимаем кончик языка. Вот так получается чашечка. Хорошо. Представляем, что наш язычок – это трубка, через которую мы пьем вкусный коктейль. Хорошо. Сейчас мы повторим парные согласные. Повторяй за мной. Б-П. Б-П. В-Ф. В-Ф. Г-К. Г-К. Д-Т. Д-Т. Ж-Ш. Ж-Ш. З-С. З-С. Хорошо. И-Э-А-О-У-И. Би-Бэ-Ба-Бо-Бу-Бы. В. Ви-вэ-ва-во-ву-вы. Г. Ги-гэ-га-го-гу-гы. Д. Ди-дэ-да-до-ду-ды. Хорошо, молодец. Потоп-потак-копыт, пыль попою летит. Хорошо. Скажи-ка мне секрет. Потоп-потак-копыт, пыль попою летит. Обиделся. Потоп-потак-копыт, пыль попою летит. Дразнишься. Потоп-потак-копыт, пыль попою летит. Мы заканчиваем, и теперь я жду от вас, используя упражнения и тренинги, скороговорки и стихи. Желаю удачи!